Для теплоизоляции 50 миллиметров. Слева обычный подбор, он стоит 3,8 рубля. Вот эти стоят 10 рублей 50 копеек. Скорость монтажа за час человек может сделать вот таких 120 штук, вот таких 1800-3600 штук. Разница в цене получается 2,7, а скорость монтажа увеличивается в 15-30 раз. Я людям плачу 380 рублей за час, поэтому вот и считайте, во сколько раз стало эффективнее работать.